Вау, вот это увлечение, Маша, давай про твои 3 факта о тебе. Так, Итак, по-моему, Маша не дружит уже, значит, уже не пиявками, дружу. с Бетси и с лягушками. Так, ну, у нее нутелла, у меня мороженое, я очень люблю мороженое. Я могу съесть вот такую баночку маленькую, можно А сказать. что-то, что о тебе вообще никто не знает? Я не знаю. Какие-то странные привычки у тебя Какие-то есть? странные привычки. Не знаю, может, ты храпишь по ночам? Это надо спросить у моих родных. Ладно, Я не спросим знаю. обязательно, они, кстати, здесь за кадром.